Здравствуйте, друзья! Я врач-фитотерапевт Михаил Долышев. Продолжаю серию видеорассказов о 176 фитопрепаратах, с помощью которых мы добиваемся очень хороших результатов в лечении наших пациентов. Покажу и расскажу вам о нашем энциклопедическом сайте интернет-фитоклиника «Народная медицина», который мной создавался 12 лет подряд с 2005 года, и в котором представлены более 1200 статей о различных болезнях и методиках их лечения нашими фитопрепаратами, а также обычными аптечными препаратами. Поскольку на рынке фитопрепаратов большое количество подделок и просто некачественных препаратов или вообще плацебо, то гарантировать качество можно только тех препаратов, которые присылаем сами. У нас не аптека, а интернет-фитоклиника. Мы берем пациента и устанавливаем диагноз в результате присланных нам эпикризов и дополнительных вопросов во время консультации. А затем лечим его, присылая на дом к нему наши препараты, обговаривая предварительно возможные результаты лечения, которые, как правило, бывают положительными. Как будет дальше на рынке фитопрепаратов, мы не знаем. А сегодня мы пользуемся собственным производством фитобальзамов Татьяны Ивановны Анцович. Эти препараты по качеству мы считаем лучшими на рынке фитопрепаратов на сегодняшний 2021 год. Пожалуйста, свои вопросы не присылайте мне в письменном виде на Viber, WhatsApp, Telegram, а пишите все вопросы только в раздел на сайте интернет-фитоклиника «Народная медицина», бесплатную онлайн-консультацию, где ваши вопросы сразу формируются в историю болезни. Все консультации у нас бесплатные, поэтому, пожалуйста, консультируйтесь, не бойтесь. Дорогие друзья, сейчас я вас хочу ознакомить с таким препаратом фитотоник Гелиантол. Что это за препарат? Гелиантол – препарат, который применяется при различных заболеваниях, связанных с ринитами, гайморитами, аденоидами, неприятным запахом изо рта, уходом за полостью рта и носоглотки, для устранения храпа и при параличе языка, насморк, сухость слизистой оболочки носа, ларингит, поражение слизистой оболочки ротовой полости, десен, языка, воспаление горла, угри, прыщи и так далее. Показания к применению следующие. Храп. Что такое храп? Храп – это когда человека при вдохе и особенно при вдохе происходит колебание гортани, горла, язычка, которое находится в носоглотке, из-за того, что мышцы не тренированы и за счет болезней расслаблены. Так вот, если регулярно полоскать гелиантолом горло, а гелиантол, он имеет такое свойство, что это маслянистая жидкость, его нужно полоскать ротовую полость за счет того, что полоскать ротовую полость, разводя гелиантол, одну часть гелиантола брать и 10 частей подсолнечного масла. И вот этой маслянистой жидкостью нужно полоскать рот. Вибрация, когда мы создаем вот такое действие, она тренирует гортань, тренирует небо, тренирует язычок. Мышцы упрочняются за счет и тех непосредственно лекарственных трав, которые в нем находятся. И постепенно храп пропадает. Кроме этого, когда возникают гаймориты, вы знаете, что в черепной коробке есть пустоты над бровями, возле переносицы, возле глаз и на скулах. Так вот, там скапливаются
разные жидкости, слезы, различные жиры, и туда попадает через носоглотку при дыхании различные стафилококки, кокки, стрептококки. И там зачастую образуется гнойное образование. Имеется от этого неприятный запах из носа, изо рта, когда гной, он гниющая такая субстанция, кислая среда. И гной, он безболезненно разъедает живую плоть, по сути дела. И если эти гайморовые пазухи забиты очень сильно, то он может проделать отверстие и через черепную коробку и попасть в мозг, а это уже летальный исход. Поэтому борются с ним очень неприятным способом, но тем не менее другого выхода нет. Под губой, ниже и снутри заводят шприц, прокалывают кость и оттуда забирают эти гнойные образования. Если не лечиться, не убирать из организма стафилококки, стрептококки, то эту процедуру придется повторять даже несколько раз в год, потому что все время будет образовываться такие гнойные образования. Гайморит – это неприятная болезнь. Гайморит, синусит и прочее. Поэтому мы рекомендуем использовать гелиантол для полоскания внутренней полости рта. Особенно, когда и паралич языка может возникнуть в сложных неврологических случаях, то это прекрасный препарат для того, чтобы спасти себя от подобных заболеваний. Но что еще лечится с помощью гелиантола? И, как я сказал уже, гайморит, аденоиды у детей, поскольку аденоиды у взрослых не бывают, они бывают только до пубертатного периода. А потом они уже переходят, если и возникают, то полипы носоглотки, которые тоже нужно удалять, и тоже желательно с помощью наших препаратов, таких как полипан, плюс, опять же, полоскание гелиантола. После лечения вторичных острых ринитов сосудосужающими средствами обычно все насморки при насморках закапывают средства, которые сужают сосуды, и от этого только ухудшают состояние. Почему? Насморк – это когда выделяется слизь, она имеет бактерицидные свойства. Это лимфоидная слизь. Лимфа наша стоит на страже нашего организма. И вот она выделяет эту слизь, захватывает с собой эту слизь все патогенные микроорганизмы, и нужно только человеку высморкаться. Для этого, чем чаще человек сморкается, тем меньше патогенных микроорганизмов остается у него внутри. Но вот если это касается детей, то, как правило, грудному ребенку или маленькому ребенку там, до 4 лет, они не понимают, что такое сморкаться. И как это делать. Они вместо того, чтобы выдувать из себя, иногда в себя всасывают сопли. Но есть такой цветочек, называется каланхоя. Если от него надавить из листика несколько капель и закапать ребеночку, то он потом будет чихать так, что у него все вылетит, все сопельки вылетят. Поэтому, конечно, гелиантолом детей полоскать они, к сожалению, не могут. Почему? Потому что не знают, как и не понимают этот процесс. Но уже когда человек постарше, взрослый человек может этим делом заняться. То же самое может происходить с носоглоткой, когда человек пребывает в помещениях с искусственным климатом, в сухом климате. Когда идет отопление электроотопительными приборами, не водяное отопление, а электроотопление, то тут забирается кислород из воздуха, и воздух становится сухим.
поэтому носоглотка пересыхает. Желательно его вот смачивать при таких вот полосканиях ротовой полости. Гипертрофический ларингит, неприятный запах изо рта, когда идет, поражение слизистой оболочки ротовой полости, десен языка, паралич языка, воспаление горла, угри, прыщи, как масляные капли в нос при насморке, сухости слизистой оболочки носа, сухой ринит. Рекомендовано как вспомогательное средство для обезвреживания и очистки ротовой полости, носоглотки от бактерий. Но я вам уже говорил, что если здоровый синус, здоровые пазухи, то они, как правило, должны быть пустыми. А те, которые больные, там скапливается гной. Поэтому лучше заниматься полосканием, чем делать операцию по удалению. Часто хронический ринит переходит в сложное заболевание гайморит. Как правило, люди страдают длительное время и не обходятся без прокола гайморовых пазух. Для того, чтобы обеспечить дыхание и улучшить состояние воспаленной слизистой, лучше использовать средства на масляной основе. Они создают тоненькую пленку, не позволяющую слизистой оболочке пересыхать. Врачи нашей фитоклиники предлагают вам эффективное средство гелиантол. Он приготовлен из экстрагированных эфирных и жирных масел, семян подсолнуха, а также финоцидов, лекарственных растений. Масляный раствор уничтожает на слизистых оболочках полости рта и носа и глотки бактерий, дезинфицирует их. Способ использования фитотоника гелиантол при лечении гайморита. Предварительно снять налет на зубах, приготовить раствор 1 к 10, одну часть фитотоника, гелиантола, 10 частей растительного масла. Гелиантол и масло подсолнечное раствором полоскать рот в течение 5 минут до образования белого сгустка. Процедуру применять перед и после сна для профилактики ОРЗИ, смывать неразведенным фитотоником слизистую оболочку носа, закапывать в нос при гайморите. Детям по 1 капле, взрослым по 2 капли, трижды в день. Фитотоник гелиантол производится старинным народным методом и проверен практикой на протяжении длительного времени Данилом Зубицким. Для того, чтобы получить эффективный результат, необходимо проконсультироваться с нашими специалистами, которые подскажут вам комплексный подход к борьбе с гайморитом. Возможно, будут назначены дополнительные препараты, такие как кровоочистной эликсир, эризипилан, циакут и другие. Как избавиться от храпа? Если вы хотите избавиться от храпа, то нужно тренировать мышцы неба, как я уже говорил, и языка. Для этого необходимо дважды в день полоскать горло утром и вечером раствором 1 к 10 гелиантола в подсолнечном или оливковом масле, либо соевом масле в течение 5 минут. Для образования белого сгустка процедуру применять перед и после сна. Механизм действия гелиантола. Устраняет насморк, сухость во рту, воспаление гортани, неприятный запах изо рта, поражение его слизистой оболочки, десен, языка, имеет бактерицидное действие, лечит угри, прыщи, язвы, воспалительные процессы в носоглотке, дозировка и способ применения. При лечении десен, зубов, паралича языка, голосовых связок, воспаления носоглотки прополаскивать ротовую полость, протирать сухим бинтом зубы, чтобы снять с них налет. На протяжении 5 минут полоскать рот раствором 1 часть гелиантола, 10 частей подсолнечного масла. Повторять процедуру дважды в день перед сном и после него.
тугим тампоном, смоченный фитотоником, помассировать гланды, десна, смазать носовую полость. Для лечения кожи лица очистить кожу, нанести фитотоник, через 20 минут снять остатки жира салфеткой. Для лечения воспалительных процессов в носоглотке, паралича языка и голосовых связок на кусочек сахара, рафинада накапать 10 капель гелиантола и сосать. Хранится данный препарат до 2 лет с разрешения Минздрава. Не обязательно его хранить в холодном месте, при обычной комнатной температуре. Имеется, конечно же, сертификат на использование данного препарата. Как видите, каким образом возникает храп. Но храп еще характерен тем, что может возникнуть такое апноэ. Это задержка дыхания на длительный период которого не поступает кислород в мозг, в сердце, и после чего начинается сильное сердцебиение. Поэтому при апное, особенно сердечники, гипертоники, могут даже умереть. Поэтому храп – это не совсем безобидное, как говорят, богатырским храпом человек храпит. Нет, это как раз человек и храпит, когда у него нарушены работа мышц, носоглотки, гортани и всех остальных вещей. То есть храп, когда человек вдыхает в себя воздух, а происходит храп. На выдохе там особенно такого храпа не происходит. То есть это не связано с голосовыми связками. Это связано с вибрацией различных частей органов носоглотки. Дорогие друзья, под каждым видео о конкретном препарате мы размещаем ссылки на статьи об этом препарате из нашего сайта и ссылки на статьи о лечении различных болезней с помощью этого препарата. Кроме этого, размещаем ссылки на видео других авторов, которые мы используем в наших видеозарисовках. Поэтому знакомьтесь со статьями на препарат, и там же на сайте вы его можете сразу заказать, отправив в корзину, если в этом есть у вас необходимость. Друзья, подписывайтесь на наш YouTube канал, гарантируем, он будет интересен. Ставьте лайки, нажимайте колокольчик, чтобы и вам приходило оповещение о наших новых видео. Отправляйте видео своим родственникам, друзьям и знакомым во благо их здоровья. Всего доброго. До свидания.